Сегодня в нашем музейном рассказе «Здравствуй, сударыня Масленица» мы вас познакомим с русской традицией празднования Масленицы. Напечем блинов румяных и пойдем весну встречать. Будем с Масленицей вместе зиму провожать. Забирай метели, вьюги, засиделась ты в гостях. Золотой блин солнца ярко, нам сияет небеса. Зима недаром злится, прошла ее пора. Эти строки как нельзя кстати подходят к сегодняшней погоде. С утра дует, метет, солнышко не видно, а с обеда пригревает. Еще у древних славян был многодневный весенний праздник, знаменовавший собой проводы зимы. В те далекие времена, когда всех людей кормила лишь земля, приход обильной влаги и тепла весной был очень важен. Несмотря на то, что Масленица праздник славянский, его с удовольствием отмечают представители разных этносов. Подобные мероприятия играют важную роль в деле укрепления единства народа, независимого Казахстана. Масленицу справляют целую неделю перед Великим постом. Причем каждый день масленичной недели посвящен особым ритуалам. Мои мамочки блины ароматные и вкусные. Поцелую маму щечку, угости блинами дочку. В понедельник Масленицу встречали. В этот день из соломы делали чучело зимы, надевали на него старую женскую одежду и с пением возили на санях по деревне. Затем чучело ставили на снежной горе, где начиналось катание на санях. Катание с гор – это не просто забава, а старинный обряд. Ведь считалось, что у того, кто больше раз с горы скатится, у того и лен выше будет. Масленица, праздник яркий, головной заводной, и в народе его нашем празднуют всегда бой-бой. Вторник назывался заигрыш. С этого дня по всей деревне начинались разного рода развлечения. Катание на санях, народные гуляния, представления скоморохов и кукольных театров во главе с Петрушкой. На улицах расхаживали ряженые в масках, разъезжавших по знакомым домам, где экспромтом устраивались веселые домашние концерты. Большими компаниями катались по городу на тройках и на простых санях. Здравствуй, Масленица годовая, наша гостюшка дорогая. Приезжай к нам на конях вороных, да на саночках скорых расписных, чтобы слуги в санках были молодые, нам подарочки привезли дорогие, и блины, и оладьи, и калачи, к нам в печку да в окошко их мечи. Душа ль ты моя Масленица, перепелиные косточки, бумажное твое тельце, сахарные твои уста, сладкая твоя речь. Приезжай к нам в гости на широкий двор, на горах покататься и в блинах поваляться. Выходи, люд, на великий чуд, встречай Масленицу, ее к нам ведут. Среда лакомка открывала угощение во всех домах культовым масленичным блюдом, блинами и другими яствами. В каждой семье накрывали столы с вкусной едой, пекли блины, варили пиво. Повсюду появлялись торговые палатки. В них продавались горячие сбитни, напитки из воды, меда и пряностей, каленые орехи, медовые пряники. Здесь же прямо под открытым небом из кипящего самовара можно было выпить чаю. Пусть ваша жизнь идет по маслу, чтоб каждый день был словно праздник. За стол желая скорее сесть и вкусных блинчиков поесть. Желаю счастья всей душой. День этот праздничный большой, живее зиму провожайте и всех за все прощайте. На четверг разгул. Приходилась середина игр и веселья. Именно тогда проходили и жаркие масленичные кулачные бои. Мы давно блинов не ели, мы блиночков захотели. Ой, блины, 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 вы блиночки мои. Ой, блины, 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 вы блиночки мои. В пятницу зятья устраивали у себя тещины вечера с блинами. Теща обязана была прислать с вечера все необходимое для печенья блинов – сковороду, половник и прочее. А тесть посылал мешок гречневой крупы и сливочное масло.
Неуважение зятя к этому событию считалось бесчестием и обидой и было поводом к вечной вражде между ним и тещей. Может, до чего ж, блин, на солнышко похож? Я, блиночек, покачу, всем как солнце засвечу. Ух! Суббота в масленичной неделе была посвящена Заловкиным посиделкам. Молодые невестки принимали у себя родных. Мы каждый год отмечаем Масленицу. Мама печет блины. Она говорит, что в воскресенье надо просить прощения. Воскресенье получило название «Прощенное». В этот день близкие люди просили у друг друга прощения и провожали Масленицу с торжественным сжиганием чучела зимы. Желаю, чтобы вы все были здоровы, и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтобы достали джири, чтобы горя вы не знали, и чтобы ваши дети вас радовали, чтобы достали джири, чтобы горя вы не знали, и чтобы ваши дети вас радовали. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на.